Для меня эта дата настолько важна, потому что я внук э, подполковника Советской армии, который дошел до Берлина, внук блокадницы Ленинграда и воспитывался этими людьми. Поэтому для меня это очень важно, так как э, лично я, и в принципе это относится ко всем гражданам нашей страны, у которых э, родственники воевали в этой страшной войне и освобождали нашу родину от фашистской оккупации, э, гордость за наших отцов, прадедов, дедушек, бабушек. И мы это знамя, знамя нашей Родины, будем нести и впредь, и докажем всем, что фашизм не возродится. Марш, посвященный памяти героя Советского Союза Алексея Ильича Бельского, освободившего Кишинев, в 1944 году объединил тысячи жителей Молдовы. Этот марш, он как дань памяти павшим во время войны и дань ну, уважения тем, кто еще жив до сих пор. Этот праздник Праздник он важен для меня и для всей моей семьи. Мой прадед участвовал во Второй мировой войне, и для нас это очень важно. Это святой праздник. Я хочу показать людям то, что молодежь ценит и уважает ветеранов, которые сделали для нас вот этот мир, в котором мы живем. Участники акции получили георгиевские ленты и футболки, после чего пронесли символ победы рекордных размеров 200 метров в длину и 7 в ширину через центр столицы к площади Великого национального собрания. Кульминацией праздничного мероприятия стало видеообращение экипажа Международной космической станции к народу Молдовы в преддверии Дня Победы. Наталья Чайковская, Людмила Попозугла, Вячеслав Котин, и Игорь Сейранов. Ведомости.